Привет всем! Сейчас я сделаю тест подавителя обратной связи Behringer FBQ 2496. Вот он как раз таки находится сверху, да? Для этого я буду использовать конденсаторный микрофон и предусилитель. И, соответственно, у меня этот аппарат подключен к моему монитору. Сейчас я буду добавлять громкость на предусилителе. Соответственно, будет появляться обратная связь, да, будет микрофон свистеть. И мы здесь увидим, как срабатывает фильтр на эти частоты, которые вылазят. Итак, поехали. Сейчас я буду говорить. Раз, два, три, четыре. Раз, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Раз, раз, два, три. Вот четыре фильтра сработали. Раз. Вот. Все круто. И вот эти фильтры мы можем отдельно посмотреть, на каких частотах были всплески, какое понижение по децибелам было на эти частоты. И также можно делать на правый канал, да, также выставлять панику. И также с помощью фильтров будет гаситься эта обратная связь. На этом все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.